Вещая колдуя маня, ловила свою паутину, набросала колонн для меня, из пионов и флоксов картин. Ветер склеил упал и затих, и облог от пчелиного года. Лето, детство забытый мотив, лето, обыкновенное чудо. Голубую прохладу вернуть, убежать от настырного слепня, заманить норовя в глубину. Речка солнцем играет и слепит. Птичьи свети щелкочут в ушах, солнце к западу варится вяло. Лето к осени сделает шаг. Было чудо, и как не бывало. Не спрашивай меня, зачем всегда зима завьюжить думает в апреле. Уже и птицы нам весну пропели, и лужи не оставили следа. На нищая бездомная весна по грязи тащится в намокшем платье. Не спрашивай, чего теперь искать ей, она уже давно обречена. Не спрашивай про ландышевый рай, сиреневое робкое цветение, и про черемух снежное смятение, когда увидишь, что на свете май, когда и лето пролетит, как стрижь, успеешь ли понять, что это было? Не спрашивай. Я знала, да забыла. Молчи, а то и он слишком видишь. Не ищи меня в закатах, не ищи меня в рассветах. Там, где вечер в тайны ночи окунулся и исчез. За дождями, за снегами или на исходе лета я укроюсь тихим ветром под лагунным рубежом. Не зови меня за лесом, не услышит слово эхо, и седой слепой собой летит за кровь мячики за туманную завесу, и на облачном доспехах прячет вместе с головой недоступной меня. Все равно искать устанешь, и молить не станешь Бога, и сумеешь, не успеешь отыскать под лесом. Все равно не достаешь.